Ребята, всем привет! С вами Skinny Spinner, и я вас приветствую в прекрасной стране. Мы сейчас находимся в Австрии. Это городок Осиах, который находится недалеко от города Виллах. Мы находимся на озере, которое имеет такое же название Осиах. Почему мы приехали в Австрию? Первое, мы захотели отдохнуть с Викой. И второе, еще в августе, когда мы возвратились только с Армении, кстати, влог с Армении, кто еще не смотрел, я оставлю ссылочку в описании, обязательно посмотрите. Очень интересное вышло путешествие. Здесь проходит многодневная гонка Tour de Kartnen. Как вы уже, наверное, догадались, я буду принимать участие в данной гонке. Не могу сказать, что я претендую на какие-то высокие места. Главной задачей стоит первое, посмотреть, как проходит организация гонок за границей. Второе, пообщаться, посмотреть на любителей с разных стран, получить удовольствие, море опыта, отдохнуть морально, не физически, и провести время с Викой в прекрасном месте на берегу озера, среди высоких гор, чистого воздуха и просто офигенной. Ну что ж, сегодня первый день нашего путешествия. Я немножко расскажу, как мы добирались. Мы добирались через Словению, самолет летел с Киева в Любляну, оттуда мы заказали такси. Цена вопроса 170 евро за 70 километров, это буквально там 50-60 минут мы ехали. Нас подобрали в аэропорту и привезли прямо на место в наш отель, в наши апартаменты на озере Осиах. Вот как раз наш таксист приехал. Машина на парковке, поэтому я сюда приеду. Если у вас есть какие-то вопросы по поводу того, как мы добирались, почему мы выбрали именно этот маршрут, не стесняйтесь, пишите комментарии под видео, я буду рад ответить. Ну что ж, мы на месте. У нас 3-й этаж, поэтому нам нужно поднять велики немножко. Собственно, добирались мы где-то час 10. Дороги даже меньше. Дороги, естественно, идеальные. А у нас не было евро, мы не успели поменять. И в конце был такой неловкий момент. Но заплатили долларами, нам дали сдачу евро. Поэтому все хорошо. В отеле нас встретил не владелец. К сожалению, он не знает английского языка, но мы как-то... Или, к сожалению, мы не знаем немецкого. Вот, но все хорошо. Это апартаменты. Значит, сразу кровать. Комната небольшая. Естественно, ну, да, небольшая, но большая. Вон, видим кухню. Здесь можно вещички сложить. Холодильник, телевизор, кому надо. Ванна, туалет. Не 5 звезд, но нам сойдет. И самое главное. Я завтра достану этот бокал и буду на кухне. Есть бокал Кофе. для кофе, ну для вина, понятно. И самое классное — это балкончик. Балкончик с видом, естественно, на озеро. Почему мы выбрали апартаменты? Ну, я думаю, потому что мы приехали на гонку, и здесь очень важно вовремя питаться, и так как гонки начинаются очень рано, особенно те, которые будут групповые, высоко в горах, то нужно кушать очень рано. Поэтому апартаменты — это, наверное, самый лучший вариант, потому что можно приготовить себе кушать в любое время. Ну, теперь самое интересное. Будем доставать велосипед. Я очень надеюсь, что все хорошо. Вот первое колесо мы достали, оно окей. А второе колесо... Вика, подожди, давай колесо достанем сначала. Второе колесо под тяжестью не знаю чего,
даже прорезала нам вот эти трубки, которые я покупал специально для того, чтобы ничего не случилось. То есть видно здесь, что, не знаю, может, как обычно его бросали. Вот, но вроде все хорошо. В эту поездку я даже взял полноценный насос с манометром, все как положено. У меня был насос, который нужно качать ногой, но я, наверное, 4 раза с ним летал, и это, если честно, очень неудобно. Вот, покажу еще поближе. Пока я собираю велосипеды, Вика готовит кушать. Вика, что у нас будет на завтрак? Макарошки. Макарошки с чем макарошки? С колбаской с веганской, с кукурузкой. Сейтан only. Да. Потом мы купим молочный. Да, мы съездим еще в город, купим овощи. Нужно будет еще забрать стартовый пакет сегодня. На гонку зарегистрироваться. Вот. И запустить дрон. Это обязательно. К сожалению, во время перелета не обошлось без неудач. После того, как мы уже приехали в отель, мы обнаружили, что верхняя труба Стивенса Викинова, она получила какой-то удар, ну, собственно, она согнута. Но велик не повело, раму не повело, мы посмотрим, сможем ли мы уже в Киеве это отремонтировать. Ну вот он, собственно, и завтрак. Всем приятного аппетита. Кушаем на свежем воздухе. Кстати, воздух очень свежий. Чем-то напоминает карпатский. Вдали озеро, горы, лес. И вот по этой дороге завтра будет проходить разделка. В последних поездках нам не хватало большого рюкзака. Вот все вещи мы паковали в Дойтер 15 или 20 литровый. Поэтому в эту путевочку купили вот такой стильный хипстерский рюкзачок Harvest. Made in Ukraine, кстати. Вот. Цена вопроса 1450 гривен. Ну что ж, мы собрали велики. Немножко подрастроены. Вдоль озера есть велодорожка. Мы уже видим первых велосипедистов, которые едут навстречу. Вот. Погодка отличная. Вика, улыбнись. Вика расстроенная. Немножко разведаем территорию. Нужно забрать стартовый пакет. Но это чуть позже. И запустить дрона в воздух. Покажем вам красоты. Вика учится летать. Вокруг озера тянется велодорожка. Правда, по ней никто не ездит, кроме нас. Все гонщики, которые уже тренируются, они ездят по главной дороге, там, где оживленное движение. Заехали в магазин, купили немного бананчиков и прочей ерунды на покушать на завтра. 10 евро, принимают карточки. Слава богу, потому что кэша не было. Погодка такая себе. Тучки. Дождик немножко капает, но много людей тренирует уже разделку. Дорога местами разбитая, но процентов 90, наверное, идеальный асфальт. Ну вот и начался дождик. И он не планирует прекращаться. Нам осталось буквально 4 километра до отельчика. Но мы переждем, мы никуда не спешим. Хотели поменять деньги, но все закрыто. Только банкоматы работают. Банк
А что сегодня за день? Пятница. В пятницу не работает. Там написано до 12:30, как раз закрылся 10 минут назад. Велосипедисты здесь на каждом шагу. Вон за мной кто-то уже на топовом Бьянке устанавливает лежак. Я, кстати, буду без лежака. No comments, ребята. Посмотрим, доеду ли я вообще до финиша. Вот Вика хочет нам рассказать о первых впечатлениях первого дня, который еще, кстати, не закончился, но... Вика, давай. Все хорошо? Все хорошо. Все хорошо было сначала, пока я не видела свою раму. И очень-очень расстроилась, потому что мне правда нравится этот велосипед. Цвет классный, и тут я смотрю, там такая вмятина, и все, я сразу расстроилась. Думаю, отпуск не дался, ничего не хочу, никуда не поеду. Ну, Руслан сказал, все ок, попробуем сделать. Я не знаю, получится или нет, я очень надеюсь на то, что мы найдем человека в Киеве, который сможет нам помочь. Вот. А потом поехали, покатались вокруг озера. Очень круто. Цивилизация, все чистенько, красиво. Людей мало. И нам это очень нравится. Тихо, спокойно. Пока все классно. Посмотрим, что дальше будет. Во время запуска дрона к нам подошла пожилая леди и пожаловалась на то, что мы снимаем дома и озеро. Сказала, хотите снимать, уезжайте подальше от озера и там снимайте свои видео. Ну, мы сказали окей, мы удалим видео и ушли. Ну что ж, мы на месте, будем получать стартовые пакеты. Ребята, я получил стартовый пакет. То, как я его получал, это вообще отдельная история. Как оказалось, я забыл, что нужно давать залог 30 евро. Проблема в том, что евро у нас закончились, у нас остались только доллары. Пин-код от своей карточки я забыл, поэтому я не могу снять деньги в терминале, в банкомате. Поэтому я договорился, чтобы просто дать залог 100 долларов и потом его забрать. Вот. Ну, потом я перецепился через ручки, которые привязаны к столу, забыл свой кошелек, забыл свою карту регистрации, но все-таки я его получил. Вот такой классный фирменный рюкзачок Tour de Cartman 2018. Сразу мне вручили подарок. Вот такой вот тауэл, тоже с символикой многодневки. Думаю, лишним не будет, память на всю жизнь. Ну что ж, заглянем, что у нас есть здесь. Первое, это у нас какой-то непонятный напиток. Я думаю, это пивас. Пойдет кому-то на подарок. Ребята, так как я не употребляю алкоголь уже более 5 лет, я готов разыграть вот такую бутылочку с пивом. Конкурс заключается в следующем. Под этим видео на YouTube или же в Фейсбуке или ВКонтакте, где вы смотрите, пишите комментарий обязательно, почему мой канал называется Skinny Spinner. Я выберу самый оригинальный ответ и, собственно, вот эта бутылочка поедет к вам. Следующая бутылочка, да, это изотоник, глискур, шампунька для моих волос. Непонятно, что это, мы прогуглим. Какие-то вафли. Я надеюсь, завтра у меня не будут вафли после гонки. Стартовый номерок, который цепляется на подсидел. Вот мой номер 171. Ну, это на майку сзади. Здесь есть стяжечки. Приглашение на паста парти, которая будет завтра. Это чип, за который я отдал 100 долларов. Вот это какой-то глютен-фри, наверное, батончик. Допинг. Феррум. Металл какой-то непонятный. Казиметал. По-моему, очень даже ничего. Begriffe, die ihr euch merken müsst. Ich wurde heute schon einige Male gefragt, was ist, wenn wir uns verfahren? Dann fragt ihr halt jemanden, der sich auskennt. Брифинг окончен. Мы уже дома. Будем готовиться
к завтрашней гонке. Ну вот и подошел к концу наш первый день в Австрии. День очень насыщенный. Выходит так, что мы уже не спали почти 2 суток, мы подустали. Будем собираться отдыхать. Познакомились с нашей хозяйкой. Очень приятная женщина, правда не знает английского, но мы как-то общаемся. Она на немецком, я на английском, вроде друг друга понимаем. Поэтому на сегодня все. Подписывайся на канал, не забывай. Комментируй, если есть какие-то вопросы, обязательно задавайте. И ставьте лайки, делитесь с друзьями. Все как обычно. Ваш Skinny Spinner. До завтра. Пока.